Белла, и мы продолжаем играть в игру Star Stable Ой, Star Stable... Блин, я уже по привычке сказала Star Stable Show. Я просто не смотрела Star Stable Show, теперь говорю такая Star Stable Show. Ну ладно, как я обещала в прошлом видео, мы сейчас будем выполнять задание с машиной Мэдисон. Вот это вот задание мне хочется прочитать, так что -то... Привет, Белла, конечно, я знаю, кто ты. Ты помнишь меня? Ты помогла мне и моей семье вернуться с мыса скорби. Ха-ха, как повезло, что ты пришла. Папа чуть с ума не сошел. К сожалению, мы не успели сделать плод, который бабушка хотела, чтобы мы сделали. Но спасибо в любом случае. Знаешь, что у меня есть такая здоровская игра на моей Ей машине Гэмо? Ты пробовала играть на такой? Нет, это самая последняя модель ноутбука, игровой эмулятор, музыкальный оптимайзер. Может ли быть круче название, чем это? Вы можете слушать музыку, просматривать в интернете, а также вы можете играть в игры. На этой машине можно делать очень много. Хм, я оставила ее в кармане. Или нет, точно, я ведь оставила ее здесь, на ферме, когда дед захотел, чтобы мы поехали на лодке. Мне нужно сначала ее найти, а потом я тебе покажу, хорошо? Хочешь мне помочь? Видишь мою улыбку? Видишь мою улыбку сейчас? Спасибо большое. Извините, что я буду запинаться, просто сейчас вечер. Да, довольно поздно. Так что да. Помоги Мэдисон найти ее гэмо-машину. О, еще какое-то задание, но это, кстати, тоже задание, может, и выполню сегодня. Так. Да, господи, я застрял тексту, в текстурах. что ж такое-то? кажется, что он где-то сзади. Где же? А все нашла? Ты тоже ее не нашла? Я ведь так хотела показать тебе мою новую супер классную игру. Ой, посмотри, одна из куриц подобрала мою гейму машину и тащит ее и тащит за наушники. Ха-ха, какое же это смешно... Как... Какое же это смешно выглядит. Эм, ну ладно. Слушай, нам надо ее поймать. Здание «Поймай курицу» начинается сейчас. Я... все, теперь я не хочу читать. Короче, надо поймать курицу. Тихо. Я даже специально слезу. черт. Дебильная курица. У меня тоже не получилось. У моей подруги тоже не получилось с первого раза. Все, наконец-то. Ремонтировать гемо-машину. Хорошо. Еще раз. Наверное, ребята, я это разделю, наверное, на две части. Что? Доктор, как идут дела? Все нормально. Да? Короче, сейчас это продемонстрирую продемонстрирую? здание. Так, теперь дальше идем. Следующим инструкциям медицины и найти отшельника. Ой, сейчас мы найдем отшельника. И я закончу на этом запись, в принципе, потому что э, Потому что уже отшельником. С отшельником мы задание будем выполнять в следующей части. Так, сейчас здесь. Ага, поговорим с отшельником. Посмотрим, это, это просто выполним. Все, теперь мы можем бежать. И когда я уже приеду туда, хотя давайте вместе доедем. Вон, нам аж туда идти. Так, все, мы сейчас уже почти прибежали. Мы прям прямо бежим к нему. По карте прям идеально. Ой, опять музыка заиграла. Вот, все, мы прибежали к нему. И, кстати, я коплю теперь на уэльских пони. Да, я сейчас вам покажу, как. Вот. Так, что он сейчас хочет? Так, это я потом буду вместе с вами в другой серии. Я хочу себе войскую пони. И я хочу вот такую. Мне такая больше всего нравится. Мои подруги вот такая вот. Но я себе хочу вот такую. Мне такой нравится. Да, и с вами была Белла. Также ставьте мне лайки, подписывайтесь на меня. Я же пока... говорю, как это, знаете, как... Как люди, которые эгоисты. Но, извините, просто подписывайтесь на меня, я буду очень рада и ждите следующее видео. Всем пока!